Я не думал, что уже прямо сейчас начнется этот доступ, что уже можно зайти. И вот она, классика на наших экранах. Классика на наших экранах, рабочий чат. Битвы, смотрите, тут уже созданные люди играют. Вот она, старая песочница, друзья, смотрите. Старая песочница в танках онлайн. Ну, я вообще максимально в шоке, друзья. Танки Classic вышли. Друзья, всех приветствую. Прямо сейчас уже разработчики запустили ранний доступ, что для меня стало вообще неожиданностью, потому что даже видеоблог еще не вышел. Разработчики выпустили соответствующий пост о том, что ранний доступ начался. И зайти на него можно через ваш аккаунт Танк Онлайн, перейдя во вкладочку «Ранний доступ» и нажав на кнопочку «Танки Classic». Вот смотрите, нажимаем «Ранний доступ», и у нас грузится уже ранний доступ. Я вообще сам офигел. Я не думал, что уже прямо сейчас начнется этот доступ, что уже можно зайти. И вот она, классика на наших экранах. Классика на наших экранах, рабочий чат. Битвы, смотрите, тут уже созданные люди играют. Несколько битв, да, вот можно посмотреть. Ну, я вообще максимально в шоке, друзья. Танки Classic вышли. Танки Classic вышли. Вот он, тот самый гараж, который у нас присутствует. Уже здесь есть защита, вот. Та самая, которую Орех анонсировал. Новая система резистов. Красочки. Блин, ну, вообще, друзья, я вообще не ожидал, что так рано стартанет у нас Танки Classic ранний доступ. Премиум подписка, та самая обещанная. Бонус к награду за битву 25%. Но это, я так понимаю, еще поменяется описание. Ладно, не суть, друзья. Не суть. Ну, я предлагаю что делать? Заходить уже сразу в битву. Потому что вот она, классика. Классика здесь. Классика создана. Давайте зайдем, поиграем. Я не знаю, на иранчике мест нет. Пойдемте на какой-нибудь полигон, что ли, зайдем. Покатаемся, посмотрим, что из себя классика представляет. Ну что ж, на Иране место есть. Давайте на Иран лучше зайдем. Танки Classic. Офигеть, друзья. Вышли танки Classic. Так, битва тут завершена. Так, неудачный у меня заход. Так, битва завершилась. Ну давайте. Кнопочка вот в бой тут есть. Что, если я на нее нажму? Что будет? Кнопочка в бой. Куда меня закинет? Закидывает на Иран. На Иран закидывает, друзья. Вот это классика. Вот это классика. Все. Танки Classic у вас на экранах, друзья. И это танки Classic. Какие-то вообще скины максимально странные. В плане контраста, да. Фонд битвы корректно отображается. Звания корректно отображаются. Кристаллы, смотрите, те самые падают. Конечно, дроп-зона у них еще по-другому выглядит. Но вообще, вот если сравнивать с сливом Танки Classic, с той недоработанной версией, тут как будто вообще все доступно уже. Блин, странные еще у нас отображения ХП. Какие-то вообще не классические, а более HTML-ные. Да, друзья, да, это классика. Ну, понятно, что это тестовый сервер, еще все будет дорабатываться. Но меня удивляет, что разработчики вот так вот внезапно просто публиковали, даже не сказали ничего, что вот сейчас классику запустим. Я думал, там вот после видеоблога в пятницу она стартанет, как разработчики обещали-то в пятницу стартовать эту классику. Но сегодня, видимо, обещанный сюрприз, который разработчики нам обещали в видеоблоге, который еще не вышел на момент записи этого ролика. И произошел этот сюрприз запуск классики заранее. Так, ну давайте захватим точку. Звание у нас новобранец. Дроп-зоны, да, вот знаете, с времен танков онлайн примерно года 14-го, что ли, такие вот были дроп-зоны. Эффекты нары, все такое маленькое. Ну, не знаю, мне нравится на самом деле, как это выглядит. Это что-то новенькое. Конечно, вот нет перезарядки у пушки еще. И урон, да, непривычно, что не отображается урон, как это было раньше. Вот так вот мы тут урона накидываем. Прям вот хочется, знаете, за кристалликами ездить, собирать эти кристалли. Кристалле. Кристайло. Так. Давайте точку захватим. Сколько еще битв? 12 минут будет идти. В принципе, можно будет посмотреть еще, что у нас на настройках битвы там творится. Но битва тут у нас не полная пока битва. Но я думаю, нам достаточно. Конечно, там еще полигон. Ну, по поводу карты вот Иран, я не знаю. Ну, то же самое, по-моему, как у нас и в танках онлайн. Тут в этом плане ничего не поменялось.
Но максимально еще непривычно вот перестреливаться с соперниками, потому что не отображается показываемый урон, не отображается перезарядка у пушки, у корпуса. Давайте зайдем в другую битву, посмотрим. Давайте в другой битве посмотрим, что творится. И давайте перед тем, как зайдем в другую битву, протестируем чат. Он работает. Давайте всем Q напишем. Всем Q. Чат работает, да. Взаимодействовать с другими игроками тоже можно. А вот Орех, смотрите, тут в чате тоже есть. Так. Ну, давайте посмотрим настройки. Что у нас в настройках? Конечно, опять же, радует. Радует, что все не так, как нам показывали. Что тут все доработано более-менее. По умолчанию игра битва. Показывать чат, включить показ. Это мы не трогаем. Так, битва. Размер интерфейса. Наверное, побольше интерфейса я бы сделал. Видимость точки в центре экрана. Ну, давайте тоже сделаем в танках онлайн, то, что она была. Интерфейс. Ну, не знаю, вот если я так сделаю, будет лучше, не лучше. Вообще, давайте на максимум посмотрим, что-то поменяется, не поменяется. Кажется, что я забросил ящик. Автоприменение припасов нам не надо. Самоуничтожение не надо нам. Оставляем. Так, графика. Вот по графике. Вот, тут по графике, друзья, что-то у меня не на максимум все стояло. Давайте, естественно, все на максимум поставим. Посмотрим, как это будет выглядеть. Прям давайте, может, в тот же Иран и зайдем, чтобы посмотреть разницу. Ну и вроде все. Кстати, управление мышью работает. Управление мышью у нас работает. Такс. Такс, ну давайте на Иран. Попробуем посмотреть, что там творится, что происходит. Ну, короче, да. Короче, вот эти все моменты с освещением стали точно такими же, как и были в танках онлайн у нас. Ну, не знаю, ну карта максимально не отличается. Единственное отличие, которое вот прям видны невооруженным взглядом, это скины. Скины тут они вот какие-то слишком контрастные, что ли. Но, видимо, это как раз речь, которая шла в видеоблоге, о том, что качество скинов улучшилось за счет того, что они там более высокие разрешения для текстур подгрузили. Так, ладно. Иран мы посмотрели. Давайте посмотрим какой-нибудь полигон или долину, какую-нибудь другую карту. Вот тут, смотрите, у нас долина есть. Что у нас еще есть? Ну, Legacy карт. Наверное, Legacy карт, наверное, сейчас мы вряд ли найдем. Так, а если создать? Давайте посмотрим, что у нас тут в битвах. Еще какие карты присутствуют. Ну, вроде как все доступные карты есть у нас. Знаете, что меня интересует? Плато тут какое будет? То самое плато или плато с танков онлайн? По диапазону названий можно создавать прям до легенды. Джаггернаут режим. Кстати, почему-то никто Джаггернаут режим не тестирует. А вон там есть тест на долине. Ну давайте, что, будем первооткрывателями, запустим Джаггернаут режим, что ли? Время 30 минут. Ну, давайте поставим 12 минут, чтобы люди не уставали. Так. Закрытая битва. Ну, открытая будет. Золотые ящики. Да. Плато давайте. Запуск. А что, я не могу запустить, что ли? Слушайте, а я не могу запустить. Не могу запустить. Зимний? Тоже не могу, да? А, нет, создалось. Вот у меня, смотрите, что я творю. Понасоздавал тут платошек. Вот они, лагает чуть-чуть. Лагает, но тестовый сервер, да. Или подождите, или это не мое? Мое, да. Потому что просто почему-то в табе некорректно отображается. Написано, что командную я создал, но я DM-ку создавал. Платошки понасоздавались тут. Также и песочницу кто-то создал. Ну, давайте зайдем, посмотрим. Такс. Надо скриншотик сделать для ребят, пока я тут видео снимаю. Ну вот оно, плато. Ну, плато, короче, тоже точно такой же, как в танках онлайн у нас выглядит. Единственная вот разница, опять же, разница вот по сравнению с танками онлайн новыми. Кусты, смотрите, кусты, текстурки кустов тут нельзя ставить на самый максимум. Они тут по умолчанию, видите, такие 2D-шные. Это раз. Плюс какие-то вот все текстуры, я не знаю, вот мне кажется, может, это какое-то самовнушение, как будто более контрастные, что ли. Вот и сам танк, и вообще все текстуры карт.
Так, по поводу, друзья, следующей битвы, смотрите, вот вообще, вот по поводу звания, очень долго оно прокачивается, либо оно так и будет прокачиваться очень долго, сейчас мы это с вами еще посмотрим. Но этот ролик он не про прокачку, да, а про первый вообще взгляд на классику. Давайте вообще в гараже более-менее подробно рассмотрим, что тут с пушками, с корпусами. Потому что битвы геймплей мы с вами посмотрели, наконец-таки. Но гараж выглядит, ну, отменно. Отменный гараж. Качество тут превосходное. Не знаю, кто там говорил про мыльцо, не мыльцо. Прямо шикарно выглядит все. Можете не зайти посмотреть. И зайти посмотреть можете и сами на этом видео это лицезреть. По ценам пушки, которые вот были в старой версии, да, М0, там огнемет, Legacy я имею в виду, да. А, не, Legacy, подождите. Именно стандартные скины, они стоят, как раньше стоили все предметы у нас до ребаланса. До ребаланса. Фриз, вот М0, да. Вот Фриз я хорошо помню, что он так стоил. Зида, давайте вот какой-нибудь Гром посмотрим. Страйкер у нас тут, кстати, доступен. Вот он, Гром. Да, Гром тоже. Ну, в общем, все цены доребалансовские, за исключением скинов. Скины тут стоят уже дороже. И доступны они пока что со званием Маршал. Ну, как это у нас тут написано в гараже. Так, не знаю, это будет меняться, не будет меняться. Ну, в общем, дополнительные скины, пока это неизвестно, будут ли в них встроенное усиление, не будут, потому что нам разработчики выкатили новый roadmap, в котором написано, что мы будем еще голосовать с вами за эти моменты. Скины могут быть просто визуальной составляющей, да, для красоты. Но рад, что разработчики нашли все текстуры, вот даже Legacy M0, да, будут M1, M2, M3, у них у всех будут разные различные скины. И это хорошо. Так, ладно, давайте пока зайдем, посмотрим еще какую-нибудь битву. Тут Иран снова заполнился. Люди что, только на Иране играют? Вообще кто-то звонки прокачал? Ну вот есть, да, кто звонку уже успел прокачать даже. Так, давайте магазин. Магазин не посмотрели. Но магазин тут, в принципе, точно такой же, как и разработчики показывали нам, да. Покупать ничего нельзя. Просто в родмапе, опять же, который новый появился. Я не знаю, давайте, наверное, вам открою его. Вот он, новый родмап. Здесь вот написано, да, вот, во-первых, он расширился, контейнеры тут, голосование Гаусс, овердрайва голосование, очень много голосований будет, в том числе голосование по скинам. Вот, устройство в скинах или без. В общем, вот этот полный новый обновленный roadmap можете посмотреть на сайте с ранним доступом. Но нам, наверное, самое интересное смотреть сюда, в эту классику. Я до сих пор не верю, друзья, что это настоящая классика. Обязательно ставьте лайк на это видео. Ну, просто-напросто. Я даже не знаю, ну, я в шоке. Я в шоке. Разработчики, блин, взяли всех, развели. Давайте на песочницу зайдем, посмотрим, как там это будет выглядеть. Вот она, старая песочница, друзья, смотрите. Старая песочница в танках онлайн. Единственное, тут овердрайв почему-то падает. Видимо... И что будет, если овердрайв подобрать? Ну, овердрайв, и что? Овердрайв почему-то у нас тут присутствует в этой битве. Да, вот, кстати, тап как отображается. Тап шикарно выглядит. Интересно выглядит тап. Ну, красиво, красиво, по крайней мере. Все вот по поводу вот отличий от версии танков онлайн, от старых танков, что все такое вот качественное, четкое, четкие текстурки. Да, это прям в глаза бросается. Разработчики в этом плане молодцы, что улучшили эти моменты. Да, но играется, конечно, максимально непривычно после новых танков онлайн. Ну что, друзья, я думаю, сейчас на этом ролик будем потихоньку заканчивать, потому что это такой быстрый смотр, быстрый взгляд. Первый взгляд на игру был. Потом более подробно, конечно же, будем все рассматривать. Естественно, стрим будем запускать. Поэтому даже не знаю, во сколько мы это запустим. Может, в течение часа-двух. Поэтому на канал, друзья, заглядывайте. Стрим по классике сегодня будет. Будет стрим. Залетайте, будем первые эмоции вместе с вами. Вот у кого нет раннего доступа, смотреть. Возможно, даже ранний доступ и разыграем для тех, у кого его нет. Ну, я это по этому поводу еще подумаю. Но вот так вот выглядит первая версия классики. Ставьте, друзья, лайк на это видео. На канал подписывайтесь, если не подписаны. Ну и ура! Уже не буду говорить, ждем танки классик. Мы уже дождались классику. Вот она, танки классики. Я в шоке, я в шоке. Ждем, друзья, следующее видео тогда.